Вот такой камин сегодня мы растопили. Вот, сперва пришлось его сюда, в это вот место, где он должен быть, вставить. Такой вот чугунный камин. Присоединить к нему там трубу, чтобы дым выходил наружу по трубе там наверх на крышу. И потом разожгли там дрова. И в этой комнате теперь уже просто можно ходить без одежды вообще просто. И то будет жарко, как летом в Африке. Вот. И это всего где-то 5-6 этих бревнышек вот таких вот. Вот. И отапливает очень большую территорию, потому что там вмещен еще такой вентилятор, как бы, который оттуда воздух вынимает и выгоняет его ну, вообще уже в квартиру, то есть вернее по всему дому. Вот. Так что вот такие вот сегодня новости.